Холодильник Hotpoint Ariston. Вот такой холодильник. Здесь вот у него управление. Поступил он с тем, что не морозил. Ну, тут мы уже не снимали. Мы тут уже конденсатор с него сняли сзади. И вот распотрошили все трубки. Вот получается, трубки у них идут. Это вот обратка с совместным пробегом. Две капиллярки идут. Он клапанный холодильник. Вот клапан у него стоит. Так. Ну, когда распотрошили его, вот здесь, вот в этом месте, вот была алюминиевая трубка. Вот она здесь вот шла. Здесь вот где-то вот, ну, в районе совместного пробега вот была утечка. Трубка алюминиевая подгнила из-за воздействия вот на медь с алюминием, и произошла коррозия, дырочка была здесь утечка. Вот мы сейчас нашли утечку, устранили, впаяли трубку медную. Ну и сейчас будем вот азотом надули, высокое давление, оставим на сутки, оставим и проверим. Все опять пропенили, вроде все нормально. Посмотрим, что будет завтра.